Это беспрецедентный случай. Любому человеку нормальному понятно, что это грубейшее нарушение, это неправосудное решение. Это... Это коррупция, это преступление, когда Одесский хозяйственный суд отменяет по надуманным причинам, основанием решения Верховного суда Украины, разве же это правосудие? То есть надо навести порядок в этом правосудии. Шестой год коллектив Ильичевского морского торгового порта борется с рейдерами. Так они называют компанию «Трансконтейнер». Год назад Верховный суд Украины вынес окончательное решение в пользу коллектива. А в августе этого года Одесский апелляционный хозяйственный суд вновь восстановил уже отмененный договор. Дело вновь погрязло в судебных разбирательствах. Наш коллектив коллектив приехал сюда, чтобы протестовать, значит, вынесенным решением судей которые, к сожалению, к сожалению, обросли ложью и взяточничеством. Судьи, это сколько им заплатили? Вы сами подумайте. Первыми бороться с коррупцией стала партия промышленников и предпринимателей Украины. Несколько месяцев назад к ним обратились предприниматели шести одесских рынков. Люди не могли добиться справедливости, и члены партии стали на защиту их интересов. Мне тоже прикро, что сегодня коррупция уже чипает державные питания. Бо порти України це є державні установи, від яких залежить економіка всієї держави, і за корупцію ми можемо втратити нашу Україну, нашу державу. Зрозуміло, що судді не приймають рішення самі по собі. За кожним неправомірним рішенням стоїть якийсь суддя, який отримує вказівки зверху. Тому наша задача сьогодні показати тим людям, які дають ці вказівки, що їм потрібно це припинити, бо вони будуть відповідати за кожне неправомірне рішення. Я хочу подтвердить за каждым. Для борьбы с нерадивыми представителями Фемиды, члены партии промышленников и предпринимателей сформировали антикоррупционное бюро, цель которого помогать простым людям отстаивать свои конституционные права. В судебной системе давно не верят, и недовольных становится все больше. Сегодня вновь прецедент. Фемида опять показала свое истинное лицо. Ну вот то, что я могу сказать в эфире работе судей, это значит отрицательно. Они не, не могут или не могут или работают только на деньги. Или они реально не понимают ситуацию на сегодняшний день, что творится в нашей стране, или они работают просто за деньги? Судьям я могу сказать только то, что мы на этой земле вечно жить не будем, и каждый должен поступать по совести, так как велить ему внутренний голос и по закону. Они представители закона, мы им верим, а они поступают очень плохо. Юрист Игорь Иванович Мельник прокомментировал данную ситуацию. В данном случае решение, которое отвинил судья Литвинов, оно прошло четыре судебных инстанции. И самая высшая судебная инстанция, это Верховный суд Украины, да, выше которой нет уже сейчас, как бы установил, что данное решение является правомерным, что договор о совместной деятельности, он противоречит интересам государства, поэтому его нужно расторгнуть. И вот сегодня судья Литвинов сказал, что ему на интересы государства наплевать, есть как бы лишний интерес приватной фирмы, которая должна эксплуатировать имущество государственное, зарабатывая на этом как бы деньги себе, а не в доход государства. Работники Ильичевского морского порта уверены, предприятия должны сообща бороться за свои права. И люди объединяются. Завтра у здания апелляционного хозяйственного суда вновь пройдет митинг протеста. Эстафету борьбы с коррупцией продолжат предприниматели. Одесситы уверены, общими усилиями им удастся положить конец судебному беспределу.